Агент 007, прибыл. Поехали. Ножки? Вот надо было одевать очки. А кто знал? Они у меня на хате. Вот надо всегда, чтобы они были у тебя в бардачке. Они у меня были в этой.
пока первый ставь. Если я на первую поставлю, я буду 12 километров в час ехать. 15, ладно. О, велосипедисты. Дзюдоисты. Сделали вот дорожки рядом с сами, но как чуть повырезали. Глаза, Тебе надо обрезай. я что, охрана? О. Видишь, а там под музыку парень едет на велосипеде. Там под музыку парень едет на велосипеде. Что-то я не слышу. А он в ушах, в наушниках. Погода сегодня хорошая. О, давай там остановимся, покурим. Отдохнем. Ух, смотри, там сколько. Байкарера. Байкарера, Байкарера. Ну тогда я к тебе на работу зайду. Да я в лесу просто сейчас.